Так, все у нас зашкурено, практически не считая вот это вот место. Сейчас подмазал и вот тут. И буду укрывать автомобиль, уклеивать и грунтовать. Вот так у нас сейчас все тут выглядит. В принципе, все довольно-таки получилось и неплохо. Ну, на шпаклевке мы ничего не увидим, конечно же. Будем видеть на грунтовке. Вот помощник. Ученик. Также вот он наш рыжик. Тут обнаружилась у нас ямка во время работы. С той стороны поддавил, вышкурил, то есть вышло все на слоях краски. Тут у нас все вот так. Так, ну все, встречаемся на грунтовке. Так, пропустил пару стадий, я не заснял. Уже у нас все вышкурено, грунт вышкурен, готово все к покраске, все обклеено. Вот так у нас сейчас все выглядит. Топимся мы вот таким вот обогревателем от метана. Приходится, уже холодно. Ну что, сейчас начну обезжиривать, начинать красить. Надеюсь, у меня получится процесс заснуть здесь, не подведет нас техника. Так, капот уже покрашен заранее снутри. Также покрашен и брызговик у нас с передней частью телевизора. Смотрим дальше. Там, где появились пропилы, виден металл, либо шпаклевка. Прохожу вот таким вот иполовским грунтом. Ждем 5-10 минут, точнее не 5-10, а даже минут 10, и начинаем красить. Так, прошло у нас минут 5-7, грунт высох, протер я липкой салфеточкой. Вот это у нас напыл с грунта обязательно, если так делаете, надо делать так. Так, ну, надеваем намордник, берем краскопульт, ложим первый слой. Ждем 5-7 минут, ждем пока высохнет и ложим второй слой. Там у нас еще беда, мошка прилетела. Так, смотрим дальше.
Краска кроет неважнецки, так что еще будет третий слой. На третьем слое раскидаю краску по детали. Ну и последний завершающий будет у нас тонопыл. Смотрим дальше. Вроде бы так ничего. Сейчас подождем, подсохнет. Посмотрим, что получилось. Может быть, будем и напылять. Смотрим дальше. Вроде бы так у нас ничего, все выглядит. Сейчас сделаю напыл. И потом будем уже вскрывать лаком. Ждем минут 10, подсыхает, и делаем первый слой лака. Смотрим дальше. Так, первый слой лака. Так как у нас здесь прохладно, делаем выдержку минут 15, а может быть и 20. Посмотрим, как на отлипание будет. И второй слой, смотрим дальше. Второй заключающий слой.
Так, последний слой. Сейчас вытяжка вытянет весь напыл, который здесь у нас. Покажу, что получилось. Итак, вот что мы имеем. Так, еще у нас предстоит полировка. Я думаю, это будет отдельное видео. Всем спасибо, всем пока.